Привет, парни! С вами третья серия Drone Adventures. И, как обычно, в главных ролях Сергей Белаш и Станислав Брин. Сегодня мы посетили усадьбу Храповицкого, которая находится около города Владимира. Усадьба построена в готическом стиле, заброшена она уже довольно давно. И что самое интересное, буквально в ноябре месяце 2017 года на нее был беспроблемный доступ. Сегодня у нас 3 января, стоит заметить. И, как вы можете увидеть, в центральном регионе абсолютно нет снега. Классная зима. Кстати, нам на руку, наверное. Ну и, собственно говоря, приятного вам просмотра. Не забывайте подписываться на канал. А также не забывайте ставить лайки и делиться с друзьями, если вам понравилось данное видео.